Все выходим, ребята, все выходим. Мотор наш! Привет! Не, ну если вы видите какие-то, и солнце, смотрите, я на вышло. Я зашел туда помыть руки. И в течение 40 секунд причинка и выход. Чужой ушел вниз. Русланчик, заставляют снимать это, да? Вы поменялись с полями или не меняли? А кот остался там, а кот что там останется? Нет, кот остался там. Не, честно я говорю. Ребят, Триан, секунду. И вот второй. Второй вышел, второй вышел. По той стороне можно? Да, можно. Вратарь, мотор. Вратарь Триан, готов? Первый мяч. Знать! Выше, выше, поехали. Один. Лево. Стоп, стоп. Витал, блядь. Блядь, это быстрее надо делать. Витал. Аут. А что мяч? Здорово, Ром, здорово, до конца атаку ты начал. Отдай, Макс, не вино. Где-то. Еще шире, где-то. Выжимай, выжимай, Макс, выжимай. Да. Хороший от него. Здорово. Все, можно. Пошли ближе. Ближе, Макс. Один. Право, Тёма. Стоим. Некуда дать. Давай. Макс, не бежи. Один. Уже. Блядь, дай играть. Как вперед, блядь, спину. Минуту, да? Давайте голову. Качните этот, потом вернем. Окей. Далеко ушел. Нашли, смотрим внимательно. Дёрай, Макс. Стоим, Макс. Вон, стоим. Гай, да. Макс, через пас. Так, успеваешь же в зону. Передача проходит. Сигнал. Макс, да. Русик, стой, Русик, остановись. Право. Стоим, нет. Его! Здорово! Сзади. Давай, Русик. Здорово, Димон. Вон, Даня. За спиной дальняя. Русик, дальний. Ромчик, под удар. Мак. Пробивай. Здорово. Бей! Можно? Вот, дай сюда. Макс, ты меня бей, я сюда. Стоим.
Обратно. До конца, браво! Прострел сделай. Ха, есть. Здорово, Ром, здорово. Нашли игроков. Спокойно, спокойно. Да, иду, сейчас. Выходим, выходим. Пока не меняются тоже. Все, Русик, я все. Спиной! Спиной! Максим, поменяйся с мухой сзади. Хорошо. Здорово, Макс. Держи, прилетел, левый, вон, на себя. Сзади, сзади. Шире. Да, блин, куда там? Шире. Ебать, сколько, а? Я только ногу вставляю. Улетаю на пятку. Марин. Можешь ты упал? Смотрите, ему на 16-ю игру, пожалуйста. Все, хорошо. А куда? Бей! В него! Шея в него не стой, выжимаем! Выжимай. Ваня, выжимай, Витя! Сзади! Никита! Хорошо! Давай, Хорош, Вань. давай, не бой! Назад! Страхуем! Давай, давай, давай. Не прыгай, не прыгай. Давай. Него, Лёв! Него, Ваня, опять! Обменяй! Него, Витя, вот здесь! Стоит, Ваня! Лёва! Давай! Смотри, Ромский. Давай, него! Лёва, его давай! Вот и все, вот! Давай, Лёв! Вовка, Ваня, его! Красавец! Здесь, кто? Там, ближе, плотнее, давай, пошли. Активнее, пошли, у них 6 человек. Цена, держи. Лёва, сзади, два игрока. Подожди, не спеши. Считай, давай, Максим! Человек считает. Как он свистнул сначала. Муха, он считает, возьми мяч. Так, блядь, ему сказал не водить. Да ты что, как это не будет? Надо показывать. Ваня, блядь, сужение, блядь, сюда пас. Аккуратнее, аккуратнее. Ближе подходите еще чуть. Алло! Лево! Дальнюю смотри. Пас, Ванечка, жестче пас. Жестче пас, здорово, давай. Витя в левый, Лёва, дальний, Лёва! Уйди отсюда, вот там стой, уводи его. Стой там, Ваня, уйди оттуда. Витя, в касание туда давай. Уже бровка, быстрее, Ваня, бегаем. Да в касание, блядь, надо делать. Ваня, выжимай его, блядь. Лёва! Ваня, давай не думай, там, блядь, касание, передача должна проходить. Быстрее, Лёва! Что не думай? Пошли! Никуда не видите. Никита, блядь, зона, вот, Никита! Давай, бей! Попадай! Пас, дай, хорошо! Хорошо, давай, пошли, работаем! Угловой! Лёва! Уйди! Ваня, уйди. Лёва! Считает! Лёва! Уйди туда на дальнюю! Здорово, до конца!
По-нашему сменка. Лёва, куда ж ты его суешь, блядь? Давай догоняй. Ничего, ничего, ничего. Дома на своей давай. Минутка, Рома. Сильно руки. Выжимай, выжимай! Ромчик, сюда! Хорош! Ромчик, есть возможность, не! Давай, давай. Лево есть. Цель. Не, меня. Здорово, на! Давай! Стартуем, давай. Здорово, Тём! Через два. Давай, 3-2. Дай ударить. Хорош. Вот, скинь добрый. Хорош, Юра. Давайте сильнее. Тоже слабый. Сам будет иди, сам. Хорош. Пол был. Внимательно забегай, дальше. Можно, не можно. Достань, никого, спокойно. Есть. Давай, выжимай. Широко. Здорово. Стоп. Макс. Зайк, проси 5. 5 проси. Идем. Смотри назад. Тасуй еще. Смотри на него внимательно. Еще ставь. Тасуй еще. Еще раз. Зайк, туда. Стой. Родна. Давай. Лево! Хорош. Иди давай. Все. Садись. Давай. Вот. Дальше тихо, кот. Не можешь? Мин. Ну не дал по-другому. Брось. Бросай его, что идешь? Юра. Время. Давай. Иди сюда, Никита. Так. Хотя у нас свободная зона пишет. Как будто мы перебегаете, блядь, потом... А ко мне кто? Роб, Лёв! Много уже. Здорово, Ром! Наш! Да. Иди садись. Сейчас я ушатаю.
Зачем вы их там трогаете? Да куда ж ты суешь? Да, ему. Сядьте назад, они придут сами сюда. Отдают мяч в аут. Ну я, вот они выбегают сюда. Ты, блядь, там, блядь, сломался, тут, блядь, что не хватает. Давай активнее, Никита. Красиво. Ближе, ближе. Игрока каждый. О, Вань, первый мяч, Витя. Пас. Хорошо. Больше. Уже сохраняй. Уже шире. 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 В одну сторону смотри. Нет, ты показываешь, что не идет. Да, блядь. Отдай, отдай. Дальний, дальний. Никита, отвинь. Давайте активно соберите. Брака, блядь, приемы, передачи. На него. Ничего, Мак. Ты передачи. Сядьте назад. Здорово. Правильный центр, работай. Выжимай. Давай, дай. Давай, активно. Его активнее. Стали все. Они не бегают, а ходят. Не пашут, не принять, не отдать. Ой, здорово. Блядь, давай активнее. Браво, в него уже. В него, Никита. Здорово, Вик, давай. Есть дальняя. Левая нога. Давай, него, Никит. Давай. Все, вратаря 4 секунды. Первый мяч. Еще. Один. А ну сильнее, да. Витя. Давай. Никита. Ваня! По-нашему, блядь. По-нашему, Левая нога. Дальняя, Рома! Дальняя. Первый, дайте мне. Максим, уходи в центр, закрыто все. Сели назад. Встань. Рай. Отрывай. Сядьте назад, нахуя вы там, блядь, бегаете за ними, Максим? Ну что они сделали? Они ничего не сделали. Пошли активнее. Пошли. Ближе. Перебирай игроков. Здорово, да. Стоп, вау. Юра, встань. Проси 5. Бегаешь туда. Большой шаг назад. Бегаешь, помнишь? Бегай. Да куда ты бестолковый, блядь? Макс, хорош. Стоим. Давай. Юра. Вася. Некуда, Макс, не бег.
спасибо. Макс 9, Макс. Юр 5. Плотнее, дали. Всего 4 секунды, по игрокам ближе. Уйдем! Юра, а к нему, Юра. Прием в офсайд побежали, блядь. Вратарю туда подойдите, поучите, блядь. Блядь, здорово! Втроем! Есть! Есть! Говорили, да? Сели. Сам. Больше, Мак! Плассируйся. Все, стой. Пусть дает брок. Здорово! Павел, нет. Кто впереди играет? Все дома сели. Молодец. Брак, да? Ближе, Юра, ближе там. Не вылазьте туда, не вылазьте. Вперед, первое решение, ребят. Витала, сразу гол. Витя, сюда зон. Все вдвоем. Можно шире, Зай. Возьми. Витя, брок. Витя, брок. Витала, ты сделал шут. Дальня! Вить, здорово, Зай. Кто устал на заметку, давайте, ребят. Приготовь. Перебери, Зай. Есть. Здорово, Юра, давай, не проигрывай. Ближе, Зай, ближе к нему сразу. И давай разворачивай. Него, да! Витя, внимательнее. Что, блядь, коридор закройте. Вытесняй, Веха. Сядьте назад. Что вы там хотите поймать? Сейчас они опять выйдут оттуда. Здорово. Юра! Вань, да? На мяч, выигрывай позицию. Курака середину. Выигрывай позицию. Дальня. И вот, ближе. Играть. Макс, скорее. Здесь игрок. Ближе. Все, разобрали, Юра. Ближе. Подсказываем друг другу. Хорошо, спокойно. Есть Олег. Олег, есть. Давай, выйди. Рома, еще минутки поменяй. Ему один, Бросайся, Ром. Да, поддергай чуть-чуть. Лё, отдал и шел.
Сзади идет. Все, Витя, прилипай. О, Ваня, ближе 8 номер. Дай ближе. Хорош, давай, лезь. Спина, спина, Мэл! Активнее работай, мяч проси. Ромчик, по-нашему поменяй. Лёва, углы. Вань, не надо, вот здесь, вот. Что ты прилипаешь сейчас к игроку, блядь? Вытягивай его или здесь получай передачу. Видал, что ты делаешь? Блядь, он не готов. Да, Юрий, блядь, делает движение, ты, блядь, суешь. Это же не то, что я убежал. Я убежал, так ты Юру должен дождаться в этом движении. Уже. Лёва, набирай. Поменялись, Ваня, в зону у него, быстрее. На мяч. Ваня, на мяч шаг делаем, ты прыжок делаешь. Давай, иди. Витя. Держи корпус. Корпус, блядь, остановок. Ну, блядь, один мяч. Минута осталась. Есть. Минута. Идем. Перед собой. Перед собой. Лёх. Пятого катают. Где мяч? Блядь, просыпаемся, Лёх, блядь. Витя. Смотри, куда пошел человек, видел? Ключи, пацаны, не забивай. Да, я с тобой включался, вот зону бегу, а ты, блядь, разворачиваешься. Сюда, в эту зону. Дождись и отдай. Мотор. Вау, Ставим. хоть раз сделай. Есть. Раз, идем. Никита, ты бежишь. Витя, в касание на Юру. Там на Юру в касание. Лево, Маша. Здорово. Открывай. Наш. Ставим. Витя. Давай, Дарус. Руками толкай. Падаем. Ю. Отдай, уходи. Все. Муха, до конца, Муха. Юра. Касание, давай сюда. Тебе, да. Полез. Он начинает держать и свистит. Из этого не фалил бы. Как я фулил? Он перед этим его руками бьет. Я корпуса вообще Так же самое парил, просто он не право, внимание. Макс, право. а он держал. Правее, право. Правее, право. Эй, Витя, угловой позицию выруби. Проси пять. Я хочу слёт. Юж.
Ник, води, Никита, води, Ник. Считай, можно, Юра. Слева, два человека есть. Разбираем дальний, живой здесь. Ай, здорово, Дару. Весь сам. Водится, водится, водится. Ирак! Хорош, хорош. Стой, Риш, стой, Риш, стой. Готов. Вадик, минута, еще смена. Давай на своей, Михаил. Уже, Вадик. Юра! Да. Муха, падай, муха. 32 номер. 18. До этого, блядь, играл пост. Тебе боковой оттуда подсказываю, чуть держи. Хорошо, спасибо, Максим. Ты его не сделаешь, касание. По-другому брешь. Один, уходите за Справа, футбол, центр, бежи. Витя за спиной, Витя. Ромочка. Муха, проси. Ты если идешь, ты... Я тебе там зашибал. Меняем, кто устал, меняем. Юра. Давай, Муха, побегай, побегай. Витя, глубже, Витя, не заставь. В зоне, в зоне. Разосли. Правильно, Русь. Речь. Играй. Долго. Ему. Нет. Стоишь. Пошли. Пошли, активнее. Ну забеги, Максим. Нахуй ко мне с мячом прибегает. Играй, Максим. Давай. Блядь, дай, сука, точнее, мальчик. Дальше. Витя, центр, Витя. Сам отрывай. Право, лево есть. Пас. Пацаны, жестче, блядь. Хорош, Вань, давай. Не. Ему один, Вань. Стой. Ему. Ваня, Вова номер, Ваня. Ну правильно, о, видно было, спасибо. Юра, дальняй. Тогда и отложенный свободный удар. Передать. Его, Вань. Стой. Вета, за спиной, Вета. Ладно, струну заряди. Можно водить? Есть тайм? Поехали, да. Сейчас меняй. Хорош!
Лёвка, Лёв! У вас 2 стола, и у них 2 стола. Зачем за голову? Вот тут. Аккуратно. Глубже, блядь, тяните, блядь. Ваня, Ваня, игрок, Ваня! Ближе, ближе, ближе. Ближе. Кто подсел, можно сменку. Ровка, туда, Ваня, подергай его. Блядь, блядь! Ну, Поляна сходит, ну Поляна Да сходит. ну не спеши, бля, ну тут обратно Нет, уже ладно. передатчик, это просто пиздец. Простой пас не может дать. Спускайся, там тебя встречает. Срывайся. Вали. По игрокам. Да, кто там, блядь? Лёва, встречать, Лёва. Головой. Лёва, выйди туда, выбей мяч. Давай, давай. Друг, подсказ. Видишь? Юра. Все, Юра, хорош. Большего сделаем Садись, большинство. садись, помогай, страхуй. Юра, иди поближе. Никиту ищи. Ищи. Хорош. То, что надо, Лёв. То, что говорили. Да, давай, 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 правильно. Хорош, хорош, Никита. Витя, касание туда. Туда в касание, Лёв. Где-то ножку ставь, чуть-чуть вытяни только его. Лёв, вытяни его. Лёв, вытяни наоборот туда его. Вот, и на дальний. Хорош. Лёв, не затягивай, освобождай или для обыгрыша зону, или прострел туда лови. Прибегайте в центр, блядь, сюда. Лёва, бровка, Лёва, бровка, говорю, не середина. И туда, уже. Хорош. Витала, блядь. Вот ты, Никита, с какой стороны сейчас бежал-то? Давай, давай, Куда ты Леша, разворачиваешься от него? Слева. Да потому что, блядь, раз, два, три, блядь, всю жопу разворачивается к игроку, блядь. Набирай, Витя. Сзади один помогает. Обыгрывай. Обыгрывай его, Витя. Пошел обмен, давайте, давайте. Давай, давай, отрываемся. Пас, давай. Хорошо, лезь. Не спеши. Лезь, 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 лезь. И вот. Шире, шире, Лёва. Вот и все. Витя, Витя. Лёва, давай жестче, ногу. Хорош. Него, ближе, Витя. Ближе, Витал. Да, долго. Хорош. Никита, шире уже, блядь! Что ты на него смотришь? Ты уже убегай широту, что ты смотришь, как он свечом бежит? Да, давай, давай, выходи, выходи, выходи. Поддержите, Вань, поддержите мяч. Никит, Никит. Даю. Ну! Растянули, растянули. Шестой пион. Вань, вот туда широту. Право, право. Еще. Сзади. Вали.
Налево! Ваня! Иди! Бежать! Бежать! Туда. Оставляй. Русик сзади. Удар, удар. Давай, давай! Ваня, давай! Рома, молодец! Двое сзади! Двое! Вадик, иди побегай, 2 минуты. Ты хорошо побегай, сильно. Ваня, Твой. уже, Ваня. Ваня, уже, Ваня. Левая нога! Отлично! Тихо, Юра! Я себе не специально. Хорошо, даже если задел. На скорости, блядь, лечу. Ну хорошо, ну Шо ж на скорость? Ну что, если у меня Галик, блядь, сломается, нахуй ты мне надо с таким футболом? Он тебя остановил, он тебя не блядь, ну ёб твою мать, это футбол. Ну, блядь, даже если нарушил. Что ты начинаешь? Дай ему тоже желтую за отмашку. Русик, 5 голов. А? 5 голов. Да он дал ему желтую, что ты кричишь? Вторая. Пальцы, назад туда идти. Ваня, наверное, большинство. Сука, пидорасы судьи. Я понял. Правее сразу! Витя, двигайся по лицевой там. Вань, мы с тобой здесь. Витя, иногда меняемся. Первый мяч. Иди вперед! Второго, блядь, Ваня. Ваня. Пошли! Хорош. Бля, уже поздно, что вы, блядь. Сели, Вадик, сели! Ой, наверх. Не увлекайся. Все, меняемся.
Я под Витю сюда бежал, а Юра, блядь, Набирай больше, два. Набирай лезь там, здорово. Лезь! Витя! Иди сам! Я же тебе говорю, лезь, Вить! Ну то, что, блядь, разговаривать, что ты освобождаешься, у тебя зона есть, блядь. Бери на себя, дождись вторым темпом человека. Не перед воротами бежал. Сзади, сзади. Левая нога. Левая нога. Хорош, хорош, Лёва. Вот так активнее чуть-чуть. Выжимаем, выжимаем, не даем. Сужаем линию паса. Левая нога, Юр. Разбираем по схеме. Вдвоем пошли. Спокойно. Помогай. Витя, Витя, помогай. На троем идем. Витечка, помогай серединку, не бойся. Да ну ты дай, он вратаря вытянул, отдашь передачу. Загик, пас. А шо, я на своей половине. Шо? Нет, как раз. Везите Саня, Саня, выходи. Давай, давай. Алло, друг, угомонись. Нихуя себе. Нет, так, Лёва, Лёва, уйди в центр. А там еще пока разборки. Сзади, Витя, сзади. Справа, еще один Лёва, справа. Лёва, Лёва, возьми справа. То есть видишь, он, бля, прямой ногой. Так дай вратарю, завали ебало, дай вратарю. Вот и карточку. Лёва, Лёва. Вратарю, говорю, дай карточку. Ты слышал, что он сказал? Витя, бери. Ты уже если даешь, так давай две стороны. Вот я нагрузил, блядь, и все. Шо нет? Хорош, Лёва, давай. По игрокам. Идем. Да, где? Где? Что ты ищешь? Да я тебе 3 раза сказал. Вот. Продак. Хорош, вот оно, убегай. Давай, Саня, давай. Него, Витя, него уже. Витал. Левая нога. Него. Него не давай думать. Ближе, ближе, ближе здесь. Вот. Витал, вон стоит, да выжимай его, блядь. Не давай ему думать, закрывай линию. Набирай, Юр. Давай уже. Давай силовую. Да давай, Виталий. Больше. Что ты нарезаешь? Да ближе, вот человек у тебя. Давайте на смену. Да нельзя Каракана, Виталу выпускать. Видите, блядь, все, стоим. Его, Двоих не оставлять. Давай,
Никит. Хорошо. Здорово, набирай, Лев. Сам, Лев. Хорош. Можно, иди. Витек, Вить, то, что надо. Вот. Не бойся на себя брать. Еще, Юра, сзади. Левая нога, Юра. Юра, левая нога, 2 раза. Подожди, под тобой. Да есть он. Никита, это в касание надо было делать, Никитос, надо было пробовать. Саня, центр, Серега. Никит, со своим. Сколько осталось? Спасибо, Юра. Лево, Юр, лево. Левая нога. Понял. Да на себя возьми, Никит, блядь. Ну обыграй его, блядь. Замах показал, блядь. Старого не можешь играть. Давай, Вить. Вот. На себя, Вить. Юра, пропусти. Потому что левая нога. Саня, через Саня, два. Миша. Ну так. Сам. Блядь, ну не видите, блядь. Блядь, Никита, в центр лезь. Чё? Вот и жвачек там. Ой, блядь. Один в один, блядь. Лезь, лезь! Срывайся! Бить! Хорош! Давай! Всё! Не бойся, активнее, Никит! Показал, Никитос, и здесь. Никит, 2 в 1. Показал, ты ему поставил, блядь. Сразу мяч, кстати, уходи. Ну что вы, блядь? Ты если б явная линия пасов. Ты сузился с ним. Сколько раз сузились, уже все. Пошли, пошли! Есть! Блядь, ну это просто какой-то пиздец. Просто пиздец, Саня. Кинь мяч.